День рук отменяется. Кто так же, как и я, устает сушить свои волосы феном, держа его в руках, а другой рукой расчесываться? Это для вас. Фен зафиксирован, руки свободны, и все. Можно делать параллельно еще дела. А главное, что это легко и комфортно. Я успеваю даже записать сторис. Артикул на такой держатель оставила в описании.